бабки твои нам не нужны. А разве мне бы костюм новый? Из-за этих бабок все и рассорились к чертям. Ну, он что, зря ехал, что ли? Видишь, он бухать опять начал. Не, это обезболивающее. Душа моя болит за семью. То ты жопу обезболиваешь, то, блин, душу. Анестезиолог хрена. Ты лучше уезжай. А что по банкам? Прости меня, что бросил тебя тогда. Ты прозябала в провинции, а я шиковал в Париже. Я эгоист. Ты что несешь? Ты что думаешь? Я за твоего брата вышла от безысходности и отчаяния? Да он красава. Ты слышал? Мой Гюс. Пусть не подарок. Малость мягкотелый, выпивоха, гуляка и иногда врет. Но трудолюбивый, добрый, щедрый, когда подбухнет. Чего еще желать? И в Париж он не убежит. И уже 15 лет, каждое утро и каждый вечер он выдавливает мне на щетку немножечко зубной пасты и ставит рядом стакан воды. Вот так. Я, может, глупая, но я за это его и люблю. И другой мне не нужен. Корыт ведь. Я растроган. Нет, ты бухлый. Я от любви. Ты так трогательно задвинула. Да ведь и я люблю мою Люлю. Потому что каждое утро и каждый вечер 15 лет настряпывает, кормит кур, раскидывает навоз по грядке, дует скот, Заткнись. и поросят. Не надо. Точно, поросят жить не надо, да. Нет. Дай мне хоть что-то исправить. Нет.